Марина Ивановна Цветаева вписала в историю русской поэзии свою новаторскую, исполненного высокого драматизма страницу. Ее наследие огромно. Более 800 лирических стихотворений, 17 поэм, 8 пьес, около 50 прозаических вещей, свыше 1000 писем. Имя Цветаевой выделяется среди знаменитых поэтов прошлого. Мы очень рады, что у нас есть добрые, хорошие традиции. Но и всегда будем видеть свет в ваших стихах, в ваших красивых улыбках и хорошего сегодня праздника. Огонь костра является одним из символов цветаевской поэзии. И он в очередной раз был зажжен в этом году на 18-й поэтической встрече. Я и смерть маню, в легкий дар моему огню. Пламень любит легкие вещества, прошлогодний хворост, венки, слова. Пламень пышет с подобной пищи, выш, восстаньте, пепла чище. Участники осеннего пламенного праздника читали стихи и с теплом отзывались о таланте замечательной русской поэтессы, прозаика Марины Цветаевой. Мы, читатели русской поэзии, классики, вспоминаем разных поэтов: Пушкина, Лермонтова, Фета и так далее, Тютчева, который написал: «Есть в осени первоначальной короткая, но дивная пора. Весь день стоит как бы хрустальной и лучезарны вечера. Даже само небо нам послало прекрасную погоду для проведения мероприятия народного характера», будем так говорить. Потому что литературу все читают, изучают стихи или сочиняют стихи, так? Поэтому каждому сочинителю надо где-то выступить. Так вот, именно этому и назначается театр одного поэта. Вот мы проводим театр Марины Цветаевой. Судьба Марины Цветаевой судьба нелегкая. Ее творчество, ее жизнь пришлись на суровые 20-е годы, когда многие не понимали, куда идти. Это был очень сложный период и в жизни нашей страны, и в жизни, наверное, многих людей, в том числе и в жизни Марины Цветаевой. И вот то, что она сумела пройти с достоинством, колебалась, она металась, ее вот метущаяся такая душа выразилась в стихах, наверное, в ее творчестве. Не всегда, может быть, понятных стихах, иногда странных, но тем не менее это были ее стихи, это была ее жизнь, это была ее духовная жизнь. Вот. Ну а что касается костра сегодняшнего, то дань таким людям отдавать нужно всегда. «Моим стихам, как драгоценным винам, настанет свой черед», писала она, будучи совсем юной. Ее пророчество сбылось. Сейчас поэзия Марины Ивановны занимает особое место в русской литературе. Выделяет ее из ряда других авторов предельная искренность, нетерпимость к шаблонам и правилам, самостоятельность в взглядах и оценках. В завершении мероприятия, по данной традиции, в память о Марине Цветаевой по воде поплыли букеты осенних цветов.